Привет, брат! Пишу тебе и знаю, что ты будешь рад, будешь удивлен и будешь согрет моими словами. Ты должен знать, что тебе пишет девушка, которая полностью разделяет твою позицию, твои принципы, твою силу духа. Такие, как ты, дадут нам силы жить правильно дальше и создавать то, о чем мы так мечтаем. Лучшую жизнь. Я мечтаю этим письмом вызвать на твоем лице просто улыбку, обычную человеческую радость, что кто-то, кроме твоих близких и родных, твоих друзей просто ждет тебя, искренне уважает и любит. И когда ты вернешься, а я буду молиться за тебя все это время, нам будет о чем поговорить. Я не устану писать тебе, что ты особенный. Твоя семья должна гордиться тобой. Когда в мире снимают фильмы о таких, как ты, и актеры пытаются вжиться в роль героя, ты, наверное, знаешь цену каждому героическому поступку и чего тебе это стоило. Я очень часто была в те дни тоже рядом с опасностью, но ни разу не дрогнула не засомневалась, не остановилась, потому что верила в мечту, в свою страну и в справедливость. Ты настоящий герой, мой герой. И мне не нужно смотреть фильмы о героях, потому что я теперь знаю тебя. И очень жду, когда ты вернешься. Я согреваю тебя своей любовью и верю, что наша встреча будет очень скоро. С любовью, твоя Руслан.